вместе с вами скажем, слава нашему Богу. Я думаю, братья сестры, вчера, которые были. Кто получил исцеление? Ну поднимите ваши руки. Ой, oh, е, yes. слава Богу. А кто не получил? А вы вчера были? Mm. Хорошо. Вы подойдете. И мы будем молиться. Мы испытаем вашу веру, попробуем. Ой, какая у вас вера? Знаете, вчера Трохим называл одержимости, какие есть у людей. Но не, не назвал еще, что одержимость есть ленивость. Одержимость есть пассивность. Вот. Одержимость есть у людей нежелание Славить Бога. Одержимость есть. Нежелание идти к Богу, служить Богу, любить Господа. Это тоже одержимость, братья и сестры. Мы, знаете, себя проверим. Один женился молодой парень на э, грузинке. Мы ну, пришли они ко мне и говорю, ну как она, тебе кушать готовит хорошо, голову. Да, кушали, вот он Два месяца кушаю перловку. Вот. Уже, уже, так, что она мне надоела, уже всю жизнь буду кушать. Она, а слушай, ну что ты не можешь научиться варить от наших украинских сестер, Ну все. Научусь, я никак не могу понять. Вот что. Одну перловку знаю, где кушать и делать ему, и все. Братья сестры, нам Бог дал Слово Божие, и мы можем учиться. Аминь. Аллилуйя. Не только одну перловку кушать, но хлеб Божий, он богатый. Аллилуйя, сам наш Бог. Милости больше богатые, благословие Божьи богатые, и очень обильные, друзья, другие. Ты можешь прославить Бога, как твоя душа желает. Прочитал, что Господь говорил Иерусалим, Иерусалим, сколько раз хотел тебе взять под крылья свои, как птица птенцов, подчеркиваю слово, но вы не захотели. Значит, есть у человека такая, можно сказать, натура, захотеть и не захотеть. Друзья, друзья, если мы не хочем, да, так хочешь огонь ложи под тебя, ты ничего не сделаешь, все. Ничего не будет. Вот что. Христос сказал, кто жаждет, иди ко мне пей. Только как написано в Писании, еще будет, будет реки воды живой. Сие Он сказал о Духе Святом. Аминь. Жажда напиться. Жажда приблизиться к этой живой воде. И не только на этом месте, пускай она будет, это жажда. Как многие думают, нет. Ты пойдешь домой, Жажда, пусть будет тебя. В доме жажда, Господи, дай мне напиться этой живой воды. Дай мне, Господи, я не могу покоя найти, дай мне жажды. И Бог даст тебе. Ты будешь молиться, взывать, плакать, рыдать. И Бог наполнит твое на сердце до разлива. Но если ты будешь сложа руки, сидеть, и сегодня ты верующий, а завтра пошел, и, ни, и, и никакого движения не можешь делать, Такая была русская песня, какой ты был, такой ты остался и останешься. Божье ничего, братья и сестры. Мы должны выработать у себя жажду, искать Господа. Ищите Его, пока Он надо найти. Что думаете, я пришла в эти облачи, пришел, я уже нашел Бога? Нет, друзья, другие. Нам на самом месте надо искать, искать, приближаться, приближаться к Нему. Тогда Господь скажет, вот я, дочь моя, вот я, сын мой, возле тебя. Друзья, другие. Нам нужно действия, чтобы были, искать Господа. Все усилия употребить, как написано, сможет Божий, силы берется. И употребляющие усилия восхищают Его. А не пришел молодой человек. Это Дмитрий, Помолите, чтобы Бог не дал жену, чтобы я мог ожениться. Я взял эту нужду я не молюсь, друг друга. Не молюсь. А почему? А что ты хочешь, чтобы Бог дал тебе жену, как Адаму? Привел и сказал, вот жена твоя. Ищи, вот сколько девиц есть. Вот. Молись, чтобы Бог сказал тебе, подходи к ней и предложи. Не, не скочи, Второй, третий, десятый. Схочет. Что ты такой ленивый? Сколько тебе лет? Да 40 лет. Ты еще будешь ходить вот на лет. И, и, не женатый. И ты же знаешь, когда если ты такой не будешь. Когда рак море свистнет. Тогда ты женишься. Братья и сестры, нам нужно действия. Вот что. нужные, чтобы мы пришли к Господу. Желание. И тогда Бог был совет. я был в одной стране 4 месяца. И вот там был семинар. И один брат выступал с Эмиратом. Я сказал, какое-то гонение, какое-то избиение христиан, какие-то предают мучения. И пастор, она все таки говорил, его кинули в ров змеиный, Даниила львиный, а то в змеиный ров в росте ночи. И он говорит, я почув шипение разных змеев. И мои ноги приземлились на чем-то мягком. Оказывается, я стоял на большой анаконде. Когда стало расцветать, стало уже солнце освещать, но рог большой, высокий, ничего не сделаешь. Эта аконда свелась, говорить, вот так. Она очень длиннющая, столбом стала и стала выползать с этой дыры. Меня, она меня сбросила с себя. Потом цепляет хвостом меня и вытаскивает на, на поверхность. <связывая> и я хотел идти дальше. Она по пошла. Он видела меня и то гоняет меня снова цеплен Хвостом зацепляет и тащит меня за со собой. И дальше. Я думаю, куда же она меня затащит? Оказывается, чтобы я пошел туда, где я и шел там. Много львов и тигров меня разорвали. Она затянула меня в безопасное место, и я пошел. Слава Богу. Аллилуйя. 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 Хорошо сидеть, да, здесь. Хорошо, когда, братья, может быть... Как певцы забавнены, вас воюкают, и спать кому-то хочется, и кому мы хочется идти, и все рады, и все. Но возьми себя в настрой на волну Божью. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Он сказал вот что, один пахло брат, брат, закончился. И как ему лететь? Как ему лететь? Это вера. А мне как было. В Австралии уже две недели пахло закончился мне. А надо же лететь. Надо три страны прилететь и три остановки. И 32 часов надо быть в воздухе. я помолился Господу, говорю, Господи, вот этот паспорт. Всем закрой глаза. И я еду, вы имя твое. Ты, я ж не приехал сам, но ты мне послал. Выведи меня. Я хочу домой на Украину. И знаете, Бог закрыл им все глаза. Они штампы ставили, штампы ставили, штампы ставили. Уже больше самолет приземлился бой. штампы ставили. Но то да в Украине же меня не выйдет из Украины. Все уже. Я уже на своей земле. А сын мой, не расслабляйся. Он будет тебя штрафовать. Если так. И еще веру у нас? И, это, и, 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 там, шиш, там <laughs> братья и сестры. Вот у нас такой Господь, друзья дорогие. Сестра, брат, такой твой Господь. Что для него там рак, что для него какая-то болезнь, что для него. Ты возведай к нему, острый души все сердца и Бог благословит благодатью неба. Аминь. Аминь. Рак. Что такое? Это дух сатаны нам все это надо прогнать. И все будет хорошо. Раньше он когда Пусть человек выпускает корни. Корни сомнения, корни неверия, корни посла и страха смерти. А он показывает, где он есть. Если мы будем молиться за голову, что будет? Если мы будем мазать его голый елеем, ему хорошо будет. Очень хорошо. Но надо эти корни уничтожать. Вот что. Чтобы дерево выключать, надо корни. Корни уничтожают сумнение, корни уничтожают неверие, корни уничтожают страха смерти, и он засыхает святозарством. Аллилуйя за наш Господу. Но, братья, надо принимать усилия. Вот что. Потежавший камень, вода-то не течет. Вот что. Нам надо больше усилия славить Господа, вот больше молиться. И Бог тебя наполнит, Бог тебя благословит, Бог тебя утешит. Не, не знаю. Одна молодая сестра, очень молодая, как показала себя, свои руки все в проказе. Все лицо, все руки в проказе. Вы смотрите, я не могу появиться на людей, все на меня смотрят. Побоился я и полетел дальше. Когда я возвращался, она мне встречает. Смотрите на мои руки чистые. Смотрите на мое лицо, Чистые. на, мою руку, Чистые. смотрите, что Бог сделал. Аминь. Можно? Я к вас обниму этим руками, это и разве мои заслуги? Это заслуги Господа Иисуса Христа, Сына Божьего. Прославляй Его, величай Его, покажи ей свои руки, Господь, эти руки очистятся кровью Твоей, раны Твоими. Аминь. Братья и сестры, как мы показываем лицо нашему Господу? Написано песни Песней «Покажи мне лицо Твое, потому что лицо Твое приятно» Аминь Я хотел прочитать, на вижу, время мое уходит 30 глава Исаии На первой стихе там написано «Горе, горе народу непокорному, потому что они делают совершали без Меня, и так дальше, и так дальше, и так дальше, без Меня горе» Советы делают без меня. И так дальше. Сколько сегодня разных совещаний. Сколько сегодня разных конференций. Сколько разных сегодня комитетов. А есть там Господь или нет. Бог не обличает за наркотики. Бог не обличает за пьянство. Бог не обличает за блуд. Не обличает. А обличает Бог за то, что люди не общаются с Богом. Аминь. Аллилуйя. Аллилуйя. Что потеряли общение с Богом, не советуя с Богом, а светуются друг с другом. Или там находят себе постарей, которые висят им. Вот и все. Горе переводе смерть. Друзья дорогие, есть такой грех, а? А сколько сегодня разных советов, сколько сегодня женских собраний, конференций и так дальше, и так дальше. Там действует Дух Святый или нет? Там есть Господь или нет? Братья и сестры, полное разрушение идет церквей. народа Божьего придет Сын человеческий, найдет ли веру на земле. Все, конец. На Юда хугори всем послании. А вы, возлюбленные, назовите себя наисатейшей вере вашей, молясь Духом Святым, сохраняя себя в любви вечной для вечной жизни. Аллилуйя! Слава Богу! Братья и со... сестры, насотеющая вера молится Духом Святым. И немножко останусь, чтобы не бориться. Как Дух Святый тебя радует, как Дух Святый тебя утешает, какой со славим Господа Иисуса Христа, советуйся с Господом, что делать, как предпринять, что какие-то моменты жизни, что сделать, если мы дочь моя, сын мой, вот так делай, вот так делай, вот так делай, yeah. я тебе сказала, мы будем поступать точно по Слову Божьему. Бог выйдет навстречу. Аминь. Аллилуйя. Она ждет проповеду, что Боже, была в деревне, во всему что Бога, но тогда да, такое ему быть состояние. И думаю, как я с ними проповедую? Надо. Смотрю на горку. С горы несут женщину, неверующую на простых рабочих носилках. Но думаю, вот и тебе да. Вот тебе и да. И теперь уже... Осталось, может быть, 150 метров, и не придумаю поставить эту женщину. И же садана тут, как тут, Дмитрий, что ты можешь сделать тебе и, Или были Библию и убирай отсюда? Я говорит, Садана, нет. Надеюсь, что Господа не подстыжается. Есть такое место написано. Давид надеялся на Господа. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Пославали эту женщину носилками. Я как идет проповедник, говорю, женщина, ты веришь в Господа Иисуса Христа, Сына Божий? веру. Ты знаешь, что взял твои грехи беззакония, ранами твоими, ты сильно там, в Локве. В ты в это слово веришь. Веру. То что ты больная? Во имя Иисуса Христа Назрея. А ну вставай. Поднимай ее. Она отракнулась, юбку себе поправила, одежду себе поправила и пошла под горку. Носилки стоять пустые. Люди смотрят. Все верующие смотрят. Вот, вот это эстрасенс. Это Господь, видите. Все равно все переворачивает на, на другую сторону. Понимаете? Пошли не та. Я поселил эту церковь. Одна женщина приходит ко мне, сестра. Вы помните, как несли меня на носилках к вам? в таком-то году. Помню, это я не забуду, это я, я уже я. меня Бог крестил Духом высоты, Святым, со и языком. Аллилуйя, слава Богу, братья Бог тебе, сестра, Бог тебе, брат, не даст постыдиться, не дай. Ты должен чувствовать, ты, как написано в 10-м салме, 4-м стишком, чтобы твое основание было твердо. А если разрушено основание, что мой сделать праведник? Что мы сейчас брать, если разрушено основание по нами твоими? Сада разрушил, ничего не сделаешь. Пускай братья тем и епископам молится, и вот патриархи молятся. Что не будет? Ничего не будет. Ко мне позвонил один батюшка из Закарпатья. Дмитрий, сделай за меня пятидесятника. Приезжай ко мне. Все, я должен выйти с дома-то знаешь, я окончил две семинарии. В семинарии я могу работать в католиках, вот, пастором и в православной церкви. Вот. Я много лет учился. И знаете, я так захотел видеть эту славу Божью. Так захотел. о, рыба мне попала. Большая. Ну, думаю, как ее зловить для Царства Небесного, а? Больше. И стал с ним беседовать, и загорается больше. Больше желаний загорается, загорается. Знаете, четыре часа с половиной прошло, я не заметил. Потом мне жена дала за эти четыре часа. И провожу к вере и на молитву. Уже думаю, сейчас Бог и придут Святым. Но мои сподевания все перекрестил Бог. Вижу видение. Такая рухля стоит, дом такой старый-старый, как будто бы, как говорят, это в Шевченский дом. Пришли строители и говорят, что с этим домом надо сделать? И советуются. Советуются, и они сказали так. Этот дом надо полностью разрушить до основания. Делать новые основания и новый дом строить. Непонятно, а он поймет или нет? Стал Михил с колен, стал. Вот так Бог открыл. Вот всего надо отказаться. Вот это открыто отказаться, Как? Так меня благословил сам, который в Риме сидит. Вот. И как он мне теперь скажет? Слушай, вот так Бог открыл. Вот это да. Вот это да. Теперь надо мне подумать. Вот. Но я думаю, что ж теперь, а, Господи? Видите? А ну, а я литургию это не буду совершать уже. Ничего не делать. А как это будет? Меня люди руки целуют. А если я это делаю, что там будет? Видите? Слава его не пустила до Господа. Вот что. Хоть я получил, очень, что сидел, работа, в вот что долго сидела работа, остановилась у меня дома. Вот что. Но я говорю так, я это не ставлю, я буду думать, думать, думать. Может придет решение, говорю, дай Бог, что пришло решение твое. В этой состоянии. Часто мы не хотим разрушить старые, я хочу сказать этим примером. Часто мы не хотим свою разрушить привычку, свой характер. Мы можем разрушить это все. Хочем быть возле этого корита и все. Но разрушаем. Если тебе споры, гнев, вот, разногласие, разное, все есть, сатаны, разрушай, разрушай. Новое основание, Господь, вы, Господь Иисус Христос на камне, аминь. Аллилуйя. Мы идем в молитве, братья и на этом месте живой Господь. Аминь. Аллилуйя. Тот Господь, который повел этот анаконде большой семьи, спасти этого служителя. Он есть во всем месте. Аминь. аминь. Аллилуйя. Аллилуйя. Он спасет тебя от болезни твоей. Когда она тебя не есть тяжелая, легкая, или может быть рак, или женские болезни, Бог всем лучше на этом месте. Аминь. аминь. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава тебе Господу. Аминь. Христос в нашем, доказал. Много было вдов в в Ни одной он не был посланный, кроме Сарепту Сидонскую. Но было прокаженных в ней Елисея. Никто не из не был, кроме Неймана Сиронина. Братья и сестры, один зма Илисея Елисея. И та долина прокаженных была вживая. Аминь. Все пока ушла. Но там люди были. Кто такие Елисея? Кто такие он есть? Я знаю, он был с фермы. Его там были валы, но скота было. Я знаю, он был скотовой. Кто был он? Люди не шли к нему. Не шли. Кто такой? Илья. Люди тоже это в доме не считались. Одна вдова. Совет Сидовский. Она знала, что с этим человеком есть Бог. И когда он сказал, так говорит Господь, будет тебе, мука, катки не будет. Аллилуйя! Аллилуйя. Слава Богу! Если, братья и сестры, ты доверяешься Слову Божьему. там, говорит Господь, болезни твоей не будет. Он взял свою болезнь на лохму. Так и будет, аминь. За Господа Иисуса Христа. Славьте Его, братья и Но если ты домой придешь равнодушный, беспечный, если ты придешь холодный, Друзья, ну, дорогие, ничего не будет. Ничего не будет, приезжай в Геополь. Несколько раз, ничего не будет. Какой ты был, такой ты останешься. Друзья, дорогие. Потому что ничего не будет. Это равнодушие, беспечие, это одержимость, нежелание, леность, это одержимость ну, служить Богами, леность молиться, это одержимость, леность, не хочет. а говорит, слушай, Дмитрий, что делать с женой моей? Она спит и спит, спит и спит, и все. Дитя возьму, грудь накормлю ее, она спит. Что делать с женой? Ну вот и что. Мы сели и подбирались и что с нею сделать? И все, чтобы она не спала. Ну, ну что сделать с ней? Придумай такой и, и, фокус, такой, и все, что делать? И камни насыпать под этот матрас. И решил, чтобы она не спала. Видите, братья и сестры, сон, беспечие. Сегодня покрыл этот сон духовный народ Божий, и сегодня люди сплять. Кто может пробудить тебя, сестра и брат, если ты сама не возьмешь себя и ты приведешь усилия, тогда придет Бог к тебе навстречу. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Я прошу встать. Я прошу всех молиться. Сейчас будет наполнение Духом Святым. Аминь. Аллилуйя. сейчас Господь придет помимо вашими родами. Аминь. Аллилуйя. Вы так верите? Аминь. Это не я говорю. Это Дух Святый присылал мне. Господь проходит возле вашего сердца, возле вашей души. Боли не ты, брат. Больна ли ты, сестра? Положи в свои руки на мои места. Испытайте, Господь, и меня. И видите, как я брат Господь.

Господь, хвала тебе, Господь. Хочется сказать слава ангелов, ты достойный славы, аминь. Аллилуйя, ты достойный славы, аминь. Аллилуйя, возьми наши уши, а наше сердце. Ты достойный славы, ты достойный. Молодь, сестра, несомненно веру Твое исцеление, Господь. Аллилуйя. Я мил, Господи, Твои большие милости и чудеса в народе не раз. Аминь. Аллилуйя. А тысячи тысячи раз, Господь. Слава Тебе, Иисус. фала Тебе, что Ты любишь народ Твой. Аминь. Аллилуйя. О, Господь. Я держу в руках эти записки, Господь. Аллилуйя. Здесь горе, беды, несчастья, переживания, слезы. Бессонные ночи! Господи! Сгляни на эти дома! Сгляни на эти души! Сгляни на эти сестер!

Слава Иисуса Христа. Аллилуйя. Кто жил Духом? Аминь. Как говорится, якобы Духом. Кто жил Духом? Поэтому молитесь, поднимите наши руки. Кто жил духом. духом? Аллилуйя. Аллилуйя. Слава Богу. Благодарите Господа. Якуище Джона. Якуище Райю в своем сердце. Веселимся. Радость всем. Слава Богу. Бог победил врага Твоего. его. Аспогистан. Слава Аллилуйя. Аминь. Что ты желаешь? Исцелиться от психической болезни. У меня мысли о самоубийстве. Хорошо. Ты, знаешь, какие слова сказать? Сатанец. Не знаешь, что? Ты, ты сам себя убей. Ты совершил на небе. Для меня есть жизнь вечная. Для меня и Иисус Христос. Пастор, начальник жизни. Я люблю его и люблю и буду любить. А ты сделай то, что меня угодно. На. Нас сделай. Какие, какие ты сердца хочешь, тебе сделать, Ты сделай это. Он тебе оценится. Понял? Сейчас помолится. Вот так вот. То есть ты сам себе убийство. Ставь, сделай убийство. С не сделай. сам делай. себе сделал убийство. А я отрекаюсь от тебя. Я отрекаюсь от тебя. Я иду до Иисуса, до Сына Божьего. Я иду до Сы... Иисуса, Сына Божьего. Только Его буду славить. Только Его буду И И буду всю жизнь служить. И буду всю жизнь служить. Молиться, Бог сказал, что у тебя есть цепочка, которая заколдованная. И к ней имеется то доступ и через тебя. Снимай. Рви. И выбрасывай ее Ну как я могу выбрасывать? Вот так. Если хочешь, чтобы Бог дал тебе исцеление, это заколдованное. Выбрасывай. Не годы вещи выбрасывай. Ты понял? Пускай это будет, как хоть золото. Бери Выбрали всех хочешь. Снимай. Я выброшу это. Я стал Продал. Же снимай. жесть снимай. жесть снимай. снимай. Уже снимай. Уже снимай. Уже снимай. снимай. сними, снимай. Слышишь меня или нет? Ты ее не снимешь, Боже, враг тебе не даст. Вот про народе ты, снимешь. Ты снимать? Да. Снимать. Я тебе помираю, снимаю. Прежде чем эти цепочки, кулончики попадают на магазин, на прилавок, они делаются обряды разности. На вот он и такие, снимешь. пока ты не снимешь. Иди. Все. Вот так. Иди. Сними. Сними.